Когда-то в каждом доме стоял ткацкий станок, а во всех окрестностях ценились работы сибирских мастеров. Купцы выстраивались в очередь за уникальным товаром, а в семьях мастерство передавалось из поколения в поколение. Нужна преемственность поколений. Нужна. Если раньше в доме, в семье все передавалось из рук в руки, не было ни университетов, вы знаете, никаких ни колледжей, ничего не было, а ведь народное творчество жило, и как развивалось. Но время шло, прогресс не стоял на месте, развивалось фабричное производство, и ткацкие станки, ценившиеся в семьях, стали никому не нужны. Была задача уже тогда серьезно стояла, как сохранить. Как сохранить нам вот это начало? Было всего 24 энтузиаста. Всего. Председателем был выбран замечательный человек, ювелир, любитель камня, Хамкалов Георгий Алексеевич. Ну вот мы собрались и говорим, что делать? Любители-художники, они стали выставляться в кинотеатрах, которые еще работали, в школах, в библиотеках. Ну, то есть у кого стена была пустая, они там стали, все-таки они как-то, и они сейчас живут, творческое объединение «Бабр». А нашим мастерам-то куда? Выставку не сделаешь, места нету. И все-таки пришла такая идея хорошая, что я говорю, давайте так, все-таки мы объединились. Значит, давайте будем пока работать на выездах. И вот это нас спасло. Мастера учат подмастерьев разным техникам – гобелен, закладка. А главное в современном ткачестве, что оно не останавливается на одном этапе развития. Следуя трендам, мастерицы создают уникальные техники, пробуют новые фасоны изделий. Раньше была такая техника закладка, накладывали, вырезали определенной длины драночку, вот, и на основное полотно накладывали, ну вот как здесь белое полотно и синенькая полосочка, и накладывали в форме рисунка. Могли делать также цветочки, розочки, но это было вот, и оно, видите, немножко даже выпуклое получается, да, потолще, потому что на основную линию накладывалась ткань и заворачивалась и прибивалась. Технология у нас гобелен. Берется ткань. Я взяла ткань из ромашек, из цветов, и как вот целое поле выкладываем. Режем 4 раппорта, на 4 полосы разрезаем и получаем вот такие вот узенькие полоски. Их вставляем, и по рисунку, который у нас есть, у нас получается вот такой вот гобелен. Вот эта технология разработана Галиной Яковлевной Березиной. Это ее авторский вариант, который вот позволяет делать такие вот шедевры, картины, да, гобелены. Мастерство – это знания и умения, накопленные опытом. Важно, чтобы мастерство не ушло, а передавалось от мастера ученикам. В данный момент у меня 54 девочки, 4 группы. В университетском у меня как бы объединение, я их обучаю. Но обучила уже многим технологиям. Мы заняли в прошлом году первое место. Был международный конкурс совместно с Китайской республикой. Мы заняли первое место. 4 класс, в принципе, девчонки. Я за них очень рада и очень благодарна Галине Яковлевне за то, что она действительно дала мне возможность получить практически вторую профессию. Пока традиции живы, мы будем знать историю, а значит, что у нас есть свое уникальное и неповторимое будущее, как яркий ткацкий орнамент.